Здравствуйте, мои золотые, мои дорогие, пушистые, нежные, самые красивые котики. У нас сегодня будет с вами тема для гадания, о ком он вспоминает из своего прошлого. Тема, девочки, интересная, о ком он вспоминает из своего прошлого. И мы будем раскладывать на, возможно, тех каких-то бывших, девочки, очень-очень древних бывших. Посмотрим, кого он вспоминает периодически, да. То есть иногда мужчина может идти по улице, и где-то, например, жила какая-нибудь его бывшая или живет, но он о ней ничего не знает. Иногда механически, непроизвольно поворачивает голову в эту сторону. Либо на какую-то женщину и смотрит, когда она проходит. И мы не будем брать тех, которые вот просто он взгляд остановил. А может быть, он смотрит на того, кто ему кого-то напоминает. Либо обознался, не обознался. То есть вот это вот бессознательное будем смотреть. Кого он вспоминает из своего прошлого, девочки. Думает ли он о каких-то своих бывших зазнобах, отношениях, которые у него были раньше? Давайте посмотрим. А может, он с вами, знаете, все хорошо у вас, а сам где-то вспоминает какую-то прошлую свою мадам. Прошлую — это с той, с которой у него был в прошлом сексуальный контакт, один там или больше. Либо, девочки, такие-то флеры мы будем ловить из прошлого, которые у него еще остаточно где-то догорают в голове. Пепелок, девочки. Карты у нас черные, цвета пепелкового, пепельного. Первый, второй, третий, четвертый вариант. Давайте посмотрим, о ком он вспоминает из своего прошлого. Бередит ли ему кто-то голову и не бередит. И мы с вами еще и посмотрим причины вот этого, почему это все идет. Ну что, выбрали, девочки? Выберите карту, назовите имя мужчины, вслух, шепотом, мысленно, представьте его образ, переложите его образ и свое желание что-то узнать на определенную рубашку, которая вам понравится. И мы с вами глянем это все. О ком он вспоминает из своего прошлого. Итак, первый, второй, третий, четвертый вариант. Ну что, поехали, девочки. Первый вариант. Вот этот мужчина, о ком он вспоминает из своего прошлого. Боже ты мой. Да, девочки, шестой старший аркан, влюбленные выпали. Ваш мужчина вспоминает женщину из своего прошлого. Но это, смотрите, старший аркан. Тут могут быть дети. То есть, если у вашего избранника, мужчину, на которого вы сейчас гадаете, если у него от прошлого брака дети есть, да, это значит, он думает о той, которая этих детей ему, как говорится, подарила. Или себе родила, да. То есть шестой старший аркан, это в первую очередь проигрывается, что его жизнь после встречи с той женщиной поменялась в какую-то сторону. Он что-то для себя открыл, что-то познал, отцовство мог познать, да. Он мог вылечиться от какой-то серьезной болезни, которая у него была. У него могла очень сильно поменяться жизнь. А эта женщина, с которой он жил, возможно, в другом городе, в другой стране. Вот та, которая каким-то коренным образом меняла его эту жизнь. Это либо брак был, либо это такая женщина, с которой он жил, мог и сожительствовать, к примеру, просто, да, но это было либо в другом городе, либо в другой стране, либо дети у него от этого брака. Если вы гадаете на такого очень молодого девочки, обращу ваше внимание, что он очень серьезно относится, допустим, к своей первой этой в любви, первой влюбленности, да, то есть когда мужчина переходит на этап из такого детского возраста, ну, первый интим, возможно, здесь тоже, но мы сейчас посмотрим глубже, девочки, да, да, он вспоминает, и да, тут воспоминания эти очень даже серьезно держатся в его голове.
Это даже такой, знаете, серьезный опыт, который повлиял на его дальнейшую жизнь. Я вам скажу, скорее всего, если у вас длительные с ним отношения, серьезные, девочки, отношения, он об этом говорит и все остальное, это говорит о том, что, может быть, даже и благодаря этому опыту, плохому либо хорошему, он даже и с вами. Так, давайте еще посмотрим, вспоминает ли он кого-то из своего прошлого. Тройка мечей тут пошла, четверка пентаклей. Это прошлое на его, в его жизнь входить уже больше не будет. То есть вот это вот прошлое, оно не будет входить в его жизнь. Даже смотрите, если у вас, например, какой-нибудь любовный треугольник, и вы думаете, что вот это вот та, которая из его прошлого, да, то, скорее всего, вот они будут какими-то краткосрочными переживаниями в вашей жизни. И копать здесь надо дальше, глубже копать. То есть это не любовные треугольники, которые здесь и сейчас. Этот человек, о котором он думает и вспоминает в аркане влюбленных, в шестом старшем аркане, этот человек на его жизнь уже никак не влияет. Понимаете? Никак не влияет. Этот человек в вашу жизнь не ворвется. Ничего не поменяется. Вот здесь в настоящем и будущем никаких изменений не идут. Но они внутренне на него очень сильно подействовали. Эти изменения, которые были с тем его предыдущим партнером. Я бы даже сказала, там не просто такая вот партнерша, которая была на одном уровне с ним. Нет, это она была в качестве даже какого-то учителя по жизни, да. И он вот в тех отношениях много подчеркнул, много чего увидел, узнал. И причем это могут быть отношения, знаете, когда он влюблен был, а это была любовь не безответная, да. То есть та женщина, которая вообще никак не влияет на него сейчас. Это может быть даже какой-то кумир. Обратите внимание, у него может быть даже какой-то кумир. Кстати, вот сейчас молодежь подрастает, и у некоторых мужчин уже, знаете, трудно так гадать на картах, потому что у некоторых парней, да, и даже 35 девочки плюс, то у них кумиры стримерши, с которыми они где-то общались вот просто в интернете, да, но как раз-таки в том периоде, когда у них там кое-что сформировалось. Так что такие дела. Давайте еще посмотрим, о ком он вспоминает из своего прошлого. Кто это, девочки? Давайте раскроем. Она либо замужем, девочки, либо это мужчина. Либо ваш мужчина, который имел даже половые связи, девочки, с мужчиной. Вот как ни странно, да, об этом вы можете никогда не узнать. Мужчина самоопределился, почему он должен говорить о каком-то опыте. У многих девушек лесбийский опыт был, да. Ну, тут кто как чего. Но либо она так глубоко замужем за мужчиной, который старше ее по возрасту и намного. Либо это такая связь. Пятерка кубков. Любовная связь у них точно была. Это не просто стримерша, девочки. У них был интим, секс был. Луна. Это была учительница его. Как бы это учительница в плане... Может, в конкретном, девочке, плане быть, да? Он вспоминает свою учительницу. Да, очень похоже. Учительница. Либо это учительница по жизни, его мастер, да, которого он когда-либо встретил. И которая изменила его жизнь. Причем я вам скажу, что тут такая довольно-таки неоднозначная личность. Я не буду говорить про нее ни плохого, ни хорошего сейчас, чтобы оставаться в каком-то там объективном нейтралитете по отношению к этой персоне, да, и чтобы вы не развивали тоже каких-то таких вот мыслей негативных или там еще каких-нибудь в сторону той женщины, которая у него была. Она, девочки, у нее не то, что там тяжелая жизнь, да, но у нее есть психическая особенность.
Эта психическая особенность похожа, может быть, и на отклонения, которые приняты в обществе, да, психологические. То есть она не совсем, как говорится, адекватная, нормальная, но она и особенная. Вот и вот какая-то вот эта изюминка. Она когда пришла в его жизнь, да, он на многие вещи стал смотреть по-другому. Она как его взрастила. Но эта женщина, там очень возле нее старости много. Вот ощущение, что очень много старости какой-то. Это может быть старый супруг, либо она в старости, да, какой-то уже идет сама. Давайте еще глянем. Кого он вспоминает из своего прошлого? Кого он вспоминает из своего прошлого? Боже, она на грани. А это практически не живой человек. Либо это уже умерла эта женщина, да? Потому и на будущее влияние никакого и не идет. Потому что она либо умерла, девочки, да, либо вообще как в другом мире. То есть ее карты сейчас считывают не как живое существо. Они ее находят уже откуда-то там, оттуда, понимаете, вытаскивают. Вытаскивают из другого состояния. Возможно, девочки, вот это уже покойный человек. И иногда бывают, остаются очень сильные такие, знаете, эмоции, чувства, какие-то воспоминания, которые живут, да. Но на жизнь она никак не влияет уже. Может, это ведьма даже какая-то была, девочки, в его жизни. Оставила след какой-то такой. Давайте еще глянем, о ком он вспоминает из своего прошлого. У них был интим, но ее нету. А вот эта вот связь у них как осталась. Он просто, знаете, это яркие такие воспоминания, как будто о живом, что уже отмерло. Но это не тоска по бывшей своей. Нет, это не тоска, это не скучание по бывшей какой-то, да. И он никого ни с кем не сравнивает. Это вот что-то, что поменяло его жизнь. Возможно, даже это, знаете, иногда ведьмы появляются, чтобы спасти жизнь человеку, да, вот он уже близок, например, к какому-то суициду бывает, да, и мы приходим в жизни таких людей, как-то их поддерживаем, даже как-то какие-то вопросы задаем или испытательные упражнения, да, для того, чтобы вот эту взвесить чашу весов. Человек подошел к этой чаше весов, да, куда он отправится, кто он и что он. В этот момент появляются такие люди, которые задают наводящий вопрос, да, и уже по этому вот он видит себя настоящего, какой он есть. И вот у него такой человек был. И он очень сильно запомнил свои жизненные уроки, которые ему дала эта женщина. Но дело в том, что это может быть и женщина, и мужчина. Странно, что выпал император под луной, да. Возможно, это что-то мужеподобное было, да. Либо это мог быть какой-то суккуб-инкуб, либо это, ну, особенная какая-то женщина, девочки. В плане она не могла быть, например, суперженственной. Возможно, где-то мужеподобной. Либо, девочки, это был мужик. Понимаете? О котором, короче, вам не говорят. А хотя, я вам скажу, вот, что, во-первых, я очень много где общаюсь с геями, да, которые выбрали, ну, они понимают, что они геи, и все. Но есть такие мужчины, которые пробовали в своей жизни такой вот гомосексуальный опыт. И женщины такие есть. И, например, мой друг, девочки, он этот гомосексуальный опыт имел. То есть у него даже 2 раза был другой мужчина в жизни. Он мне только признался, об этом никто не знает, понимаете? Ни его жена не знает об этом. И по нему, как говорится, никогда не скажешь, что у него такое могло быть. Ну, он вот попробовал. Водолей, кстати. Так что тут такое дело. Но если смотреть прям в негативном, да, возможно, это что-то было такое, что-то вот было такое, девочки. Может, даже до супер интима там, как говорится, не дошло дело, но все же.
яркое сексуальное потрясение этот человек испытывал в своей жизни. И тут с таким вот человеком бинарным, я бы сказала, да, как сейчас модно говорить, бинарный. Или это би-человек был, и он показал что-то новое. Покажи мне любовь, да, как группа Тату поет. Так что на жизнь его сейчас вот реально это ничего не влияет, эти воспоминания. Опасаться, в принципе, вам, девочки, нечего, да. И не думайте не про каких его там бывших просто недошкур. Потому что тут ничего общего в раскладе с его этими бывшими нету. Он может где-то в разговоре там вспомнить, что кто-то, у кого-то юбочка в горошек была, да. Но на самом деле это вообще ни к тому привязка, это просто какие-то разговоры ни о чем. Вот это самое главное, яркое воспоминание с его жизни. Причем у меня такое очень большое ощущение, что этот человек на самом деле мертв, да, но вот эта вот энергетика другого существа, она еще осталась. И я хочу тут еще доложить именно на этот шестой аркан. А как у него это в жизни сейчас показывается, как оно реализуется? Он либо узнает об этой смерти, либо он уже знает об этой смерти. Шестой аркан — это в его памяти. Шестой мелкий, как говорится, аркан из мечей. Это говорит о том, что этого в мире этом сейчас уже нету, то, что у него в голове. То есть в мире, в реальном, этого нету, о чем он думает, о чем он вспоминает. И карта дурака, девочки, выпала. Это старший аркан. То есть это реальное обнуление. То есть либо он узнает об этом, да, и вот что-то у него тоже опять щелкнет, либо он уже знает об этой смерти. Вот такие вот дела. Это след какой-то такой ведьмы в его жизни, но ее нету. Но вот самое ощущение, что от этого идет, да, какой-то попахивает каким-то старинным шкафом, какой-то сыростью, старостью какой-то от этих воспоминаний. Я к чему это говорю? Чтобы вот, например, когда вы с ним разговариваете на какие-то такие вот темы, и что-то будет связано с этим, и когда он будет вам про какие-то старинные артефакты говорить, там, про клады и все остальное, обратить, ну вот про что-то такое старинное, обращайте внимание, что это как-то связано с этим человеком. Вот такой вот первый вариант. Второй вариант. О ком он вспоминает из своего прошлого. Это карта, девочки, пренебрежения, карта отвращения даже какого-то. Кому идет это отвращение? Ой, ты, боже ты мой. Вот этот человек, о котором он думает с отвращением, предлагал ему встречу, предлагал ему, ну не то, что опять начать отношения снова, да, а как-то вот по-гадкому подкатывали девочки к этому человеку. Предлагали встречу, предлагали, может быть, и интим, предлагали еще что-то, но в какой-то такой форме, а у вашего мужчины идет отвращение такое, пренебрежение. И это, кстати, чтобы вы знали, не так давно уже и было у него. Он сделал свой выбор, девочки, да. Смотрите, если у вас с ним отношения серьезные, да, он в вашу сторону движется, значит, он сделал выбор в сторону вас. И вот к бывшему у него уже такое пренебрежение, отвращение идет. И он может вспоминать об этом, но с отвращением, о каких-то прошлых своих отношениях и о том, что вот как грязно ему к нему как-то подкатывали, да. А давайте еще посмотрим. Кто-то, девочки, еще вот эта императрица, это и выбор мужчины в вашу сторону идет, да, и в то же время выпала тройка пентаклей. Ему как
Знаете, как вот, вот что, ему как или как проститутки предлагали заплатить за, или знаете, или давай ты мне там типа тумбочку это вот отвезешь, там перевезешь с одного дома в другой, а я тебе за это дам. Что-то в этом, ну вот такое вот пренебрежительное, слащавое, грязное, липкое какое-то предложение у вашего мужчины было. Понимаете? И вот та женщина, да, у нее кукуха немного не в порядке в плане том, что она... Вот я вам даже скажу, если вы наблюдаете каких-то его бывших женщин в соцсетях, у нее в соцсетях, в статусах, там еще где-то будет написано, кто бы вылечил мое сердце? Нормальных мужиков нет, не осталось там. Ну, короче, знаете, такие вот зазывы, таких вот как-то брошенок, разочаровавшейся в жизни. То есть у нее какие-то яркие такие моменты, где она хочет показать, как она вроде бы пренебрежительно относится к мужчинам и в то же время о ком-то там тоскует, горе, там еще что-нибудь тролливали, да. И она пытается подменить ему понятия. То есть это и вас касается. И если даже вы с ним не встречаетесь, есть у него какая-то бывшая, да, ну вот даже, я бы даже сказала, брошенка, которую он не оценил, или у них не получились отношения, потому что она себя, во-первых, как дура ведет, я бы сказала, даже истеричная дура, да. Ну, хотя мы это можем и сами себя так вести. Но фишка в том, что она себя предлагает этому мужчине. То есть, а что тебе могут дать другие? Я тебе это могу дать. Что? Ноги раздвинуть? Я могу раздвинуть перед тобой ноги. Почему бы и нет, да? Ну, то есть, эти какие-то грязные предложения, и она вот этими грязными предложениями пытается замещать пытается то, что он имеет сейчас. Или даже не имеет. Если вы с ним не встречаетесь, я вам скажу так, к нему периодически приходят там сообщения, смски от нее, да, я не скажу, что часто, но такие, типа, если ты хочешь полечить сегодня душу, давай сегодня выпьем, да, подразумевая о том, что она его может соблазнить, как говорится, этими делами. И типа, если он уже пошел, то значит, он хочет женщину, а все мужики одинаковые, похотливые самцы, свиньи, да. Вот такое у нее, девочки, отношение и к вашему мужчине, и сама у нее чувствуется здесь по раскладу, что немного такая не совсем адекватная кукушечка. Неадекватная кукушечка — это кто, девочки? Когда пробивает 12, а она там звонит 10 или 13, понимаете? Поломанная, немножко поломанная эта женщина и истеричная, склонна к истерикам каким-то таким. И сразу вам скажу, туповатая, сразу. Давайте еще посмотрим. А хорошо, а почему она тут выпала? Он что, о ней вспоминает очень? Колесница, десятка кубков. Повешенный, боже мой. Девочки, смотрите, к нему реально подобралась такая протухшая лиса. Протухшая, по-другому не назовешь, да. То есть она строит из себя такую классную женщину, классную девушку, которая всего, например, добилась сама. Вы можете у нее на страницах, не знаю, там где угодно, вот наблюдать вот такую какую-то даже шикарную историю, что она там по морям отдыхает, или что у нее там дорогие автомобили и все остальное. Но по факту это все говно на самом деле. Ничего этого нету. И вот это вот, если вы увидите истеричность еще, ну, если вы наблюдаете, да, какую-то такую вот истеричность у нее, она много врет. На самом деле этого не существует. Она пытается выглядеть императрицей, а по факту, знаете, цена ее 3 грошика. Понимаете? Она как пытается делать из себя хорошую женщину, такую красивую, умную, успешную, ну, допустим, да, а там ни красивости, ни успешности, ничего. Но благодаря ее вот это вот шизе какой-то, такому глумлению даже, да, стёбу, и многие ведутся. Понимаете? За картинкой этой много чего такого не очень лицеприятного скрыто. И ему нельзя вестись, девочки. А знаете, у него
получается, здесь по раскладу идут хорошие посылы, вообще жизненные, да. Но если он не будет разбираться в людях, то ему ничего хорошего не светит. Светит с ним повешенный. Она его, знаете, вот смотрите, колесница и повешенный, да. Она его просто вот сдавит и на ось намотает все его внутренности. Ну, я говорю, может быть, некрасиво, да, но в плане том, что нельзя, нельзя. А он, девочки, смотрите, он первое, что испытывает, пренебрежение и гадость, да, какую-то такую от ее. Но фишка в том, что это такой уверенный в себе шизоид, да, что он может повестись, как многие другие на нее. И она сейчас просто ищет себе жертву. И если не вашего мужчину, то она другого так намотает. Понимаете? Я думаю, что она все-таки под лярвой. Вот по типу поведения здесь читается лярва какая-то. Это женщина либо ну, алкашка, девочки. А алкаши, они могут быть и супер богатые, да, и выглядеть вроде бы ничего, да, но она все время типа на стакане сидит. Так что вот обратите внимание, да, что если вот вы, давайте так разберем, чтобы вы понимали вот этот расклад. Если вы с этим мужчиной не встречаетесь, да, ну, например, там хотите там узнать что-то, вот у него есть эти какие-то переписки, его пытается соблазнить вот эта вот такая красивая наркоманка, грубо говоря. Но если вы здесь загадали своего мужчину, с которым вы живете, с которым у вас все хорошо, да, с которым вы встречаетесь, девочки, attention, attenzione, или как правильно там говорить, на разных языках, девочки, на 14 я вам говорю, что будьте осторожны. Тут рядом какая-то лярва. Лярва, которая прикидывается такой добропорядочной, на самом деле это какой-то истеричный шизоид. И причем даже вы можете повестись. То есть, если вы в паре с ним, вы можете и встретить ее. И она может быть тем, знаете, тем добрейшей души библиотекарем. Да? Она может быть с кем-то, кто вхожа в ваш дом. Понимаете? И короче, девочки, вот по этому раскладу чувство ревности, ваше интуитивное чувство ревности, как раз будет указывать именно на ту мадам как опасность. Можете ее читать. Вот я бы сказала, что здесь по этому раскладу ревнуйте своего мужика, ревнуйте, девочки, ревнуйте, не давайте ему общаться с вот этими вот женщинами, потому что тут на него есть такая охота, но не именно женщина, сколько лярвы, которая хочет делать из него повешенного, понимаете? Ревнуйте, защищайте этого мужчину, если вы с ним живете. Тут есть какая-то лярва, которая и может ему писать. И вот эти вот, блин, тут какое-то двойное дно. Тут волк в овечьей шкуре, который лезет к этому вашему мужчине, которого вы здесь загадали. И вот самое классное, это то, что может спасти ваши отношения, если вы с ним в отношениях, да, это чувство вашей ревности. Вы должны все делать для того, что если вы к какой-то женщине ревнуете, а я так думаю, что у вас чуйка работает, такая интуиция работает, да, и ревность это чувство страха потерять своего партнера, да, ревность. И оно возникает, чувство, вот это вот вибрация этой ревности, когда существует действительно какая-то опасность. Понимаете? Очень часто. Но это даже не из прошлого, девочки. Я бы, например, эти двойку мечей не привязывала его к прошлому. Я бы назвала это, что где-то здесь, вот в недалеком его прошлом, вот прям недавно, девочки, да, вот что-то такое вот ходит рядом с ним. Но мы гадали же на тему, кого он вспоминает из своего прошлого. Кого ты вспоминаешь из своего прошлого? Он, девочки, много думает о маме. Возможно, он еще и...
Да, и вот этот 16-й старший аркан башня, знаете, к чему выпало, да? Смотрите, вот почему эта лярва к нему клеится, вот почему она выбрала, вот она находится в женском теле, да, и почему она выбрала, потому что он как-то переживает за маму, либо она уже в том мире, либо в этом мире, неважно. Он очень думает о этой связи сын-мама, сын-мама. И вот когда он в этом нуждается, лярва это видит, да, но лярва низшего порядка, она не может заменить ему маму, превратиться в эту маму и все остальное, да, но она чувствует вот какое-то вот желание женщины, такой, которая его родила, да, ну, желание быть с той женщиной, которая его э, рождение, а лярвы, они к этому лезут, к вот этим вот узлам таким, родовым узлам. Вот такие дела, мои дорогие. Это лярве он как таковой, знаете, именно просто для семьи, для детей, для отношений не нужен. Лярва, она хочет его сожрать, она хочет, возможно, на него пересесть, да. А как она его учуяла? Учуяла благодаря тому, что он выдает, как говорится, в космический мир, очень много думает о маме. Возможно, тревожится за нее, да, либо скучает по ней. И вот это вот образуется такой вот треугольник, но он нифига не любовный. Вам, девочки, тут реально поможет ревность, да. И если вы ревнуете к маме его, то тут вообще другой разговор. Дело в том, что главное, чтобы мама не разрешила, в кавычках, эту подсадку, да. А так, я бы сказала, что не давайте ему сейчас общаться ни с какими другими женщинами. Все его внимание на себя, на себя. А если все-таки, вот, например, у него мама жива, или это ваша свекруха, возможно, вы не очень хороших с ней отношениях, да, то тут надо, конечно, очень хорошо, девочки, поработать, да, чтобы вот эту тревогу в нем сбить. Вот это какая-то тревога, связанная с отношением с матерью, с умершей, либо с живой, она уйдет, эта лярва, появится другая. Вот понимаете, такая вот фигня. Вот такой вот. Второй вариант. Кстати, девочки, кто хочет проработать вот эти вот проблемы насчет мам, даже своих и все остальное, есть, кстати, в интернете очень много такой уже, ну, новой, сравнительно новой информации про материнский гипноз. Вы для себя очень много чего можете подчеркнуть, если у вас где-то проблемы с мамами своими. Или у вас проблемы со свекрухами, да, обратите внимание, потому что вот этот мужчина как раз тоже может быть под материнским гипнозом. А это как раз-таки то психотерапевтическое понятие, и это даже то, что лечится. Вот такие дела, мои дорогие. Третий вариант, давайте посмотрим. О ком он вспоминает из прошлого своего. Шестерка пентаклей выпала, шестерочка. Он, девочки, знаете, он иногда ищет информацию о одной или нескольких своих бывших. Он иногда любит на странички какие-то зайти, либо, знаете, если не в интернете, то в реале. И иногда у него надежда такая образуется, чтобы встретить своих бывших. Знаете, для чего? Чтобы покрутить перед ними хвостом своим. Он хочет посмотреть и показать, на нее посмотреть, себя показать. Посмотрите, кого ты потеряла. Ну что, жалеешь, бейба, о том, что мы с тобой разошлись? Ну, девочки, чисто такие вот интересные у него цели. Просто показать себя, что у него сейчас все хорошо. Возможно, что у него все хорошо с вами, что у него все классно, а ты плачь, смотри со стороны. Да, он хочет это показать конкретной девочке, женщине. Причем он прям хочет, знаете, ей сказать, ну что-то неудачница. Неудачница. Да, это просто такое желание показаться на глаза другому человеку, своей бывшей партнерше, одной или даже нескольким, девочки, неважно, чтобы вот типа плачь и смотри со стороны.
как мы типа классно живем, как я классно живу, как у меня, может, машина есть. У меня с тех пор, когда ты меня знала, у меня там типа ничего не было, а сейчас посмотри, какой я крутой. Чисто для этого, да, вот закрыть эти свои гештальты, а не то, что он хочет там с кем-то восстановить отношения. Нет, девочки, хвостом хочет вильнуть перед обидчицами. Ого, и Анант нам еще здесь выпал. И знаете, в чем прикол, да? 21-й старший аркан и 22-й выпал. Редкий-редкий, девочки, Анант выпал вам здесь. А, а для чего это ты хочешь показать это все? Король, девочки, смотрите. Да, это просто... Это даже не просто хвастовство какое-то перед бывшими, типа посмотри там, как у меня все хорошо. Нет, это не на бытовом уровне, это даже, я бы сказала, и на духовном уровне. И много даже сейчас на ум приходит много песен таких есть, да, помните, вот это «Плачь и смотри», у Тимати, и теперь посмотри, кто ты, кто я, там, тролливали, девочки. Я не знаю, какие вы песни слушаете, да, но очень много песен, как у ретро, как у современных исполнителей на всех языках мира, типа, посмотри, кого ты потеряла, да. И вот у него такое, девочки, сейчас. У него есть такое, а у него оно не кончается. И это даже вот это какая-то даже его мужская психология. Лучше, лучше, лучше добиться в этой жизни еще и что-то лучшего, чтобы показать э, тем людям, которые когда-то видели его неудачником, как он считает, что он добился многого. Похвастаться тем, чем он имеет или что не имеет. А я вам скажу, тут это, знаете, у каждого первого мужчины такая фигня. У каждого первого. Он недавно, это так между нами, да, вот такое хвастовство есть у одного мужчины по имени Евгений. Он, короче, купил тачку, автомобиль один в один, как у парня, которому он все время завидовал. Так недавно, кстати, взял еще и колонку. Ну, музыкальную такую положил себе в машину и снимал видосы для Инстаграма, чтобы чтобы показать вот этим не сколько даже будущим своим женщинам, сколько бывшим телочкам своим. Реально, да, потому что вот я говорю телочкам, да, но может это некрасиво, но они в его жизни, в принципе, ничего особо не значили. Он чего-то сам боялся, сам себе, такой вот, знаете, психологически закомплексованный мужчина. И вот это вот он все делает даже не со своими вещами, только для того, чтобы вот кто-то из бывших зайдет на его страничку, посмотрит, что у него там машина, что у него там до смешного находит, да, мужчине 30 лет, да, а он там этой колонку со всякими огоньками включает, чтобы похвастаться. А я вам скажу, что тут от возраста даже не зависит. Вон мужчины и в 60 лет хвосты павлинья распускают, удальцов. Так что ваш только, в принципе, хвастается. Но не чисто вот прям в бытовом уровне, да, а вот просто вот посмотри, типа. Ты вовремя не увидела, ты не распознала во мне потенциал, ты не увидела, какой я крутой, а теперь, типа, ты видишь. И хочет показать вот это свое превосходство. Ему это важно, но важно в плане того, чтобы он еще и развивался в будущем, девочки. Понимаете? И тут, кстати, это я не скажу, что это негативные какие-то особенности у этого расклада, да, потому что если мужчину это движет им, он посмотрит, что его какая-нибудь там бывшая не замужем или неудачно выйдет замуж, он специально даже подгонит себя, подведет до этого, что а я не бобыль тебе, я в этом в хорошем успешном браке, понимаете? И свою жену он прям может в эти в соболиные шубы одевать только для того, чтобы ее почаще видела его бывшая, да, которая может работать где-то рядом и видеть его. Вот к девочке. Ну, этот ваш третий вариант, это вообще что-то. А я вам скажу, что у меня, например, у моего бывшего
моего бывшего будущего мужа, его теперешняя жена работает в магазине, в который я периодически иногда захожу, да. И я вообще к ней как-то равнодушна. Но когда она меня видит, понимаете, это для нее, конечно, что-то с чем-то. Переживаний полон рот. Да. Обсуждает меня с другими продавцами. Ну и, короче, типа, ну, ты глянь-то, да. Но вот что-то такое вот есть, да, оно чувствуется. Хочешь ты этого, не хочешь, но вот у вашего мужчины так. Вот такой вот третий вариант. Так что он не вспоминает кого-то так для того, чтобы вернуть отношения или еще что-то. Он вспоминает только для того, чтобы перед ними хвостом вильнуть и показать, что у него все круче. И вот это такой момент соревнования не со своими коллегами-мужчинами, а у него момент соревнований со своими, как говорится, бывшими, может, теми, которые его бросили, либо которых он сам, типа, бросил, неважно, да. Ему надо вот посоревноваться, чтобы не ударить в грязь лицом. Вот такой вот третий вариант. Четвертый вариант, давайте посмотрим, о ком он вспоминает из прошлого. Devil выпал, девочки, дьявол. Выпала дьяволица. А тут я вам скажу, что что-то такое есть. Ли с его прошлым связано. Возможно, он даже общается с этой женщиной из своего прошлого, девочки. Причем вот это вот прошлое с ним играет, понимаете? Эта карта дьявола выпала и говорит о том, что какое бы там общение ни было, ни к чему оно хорошему для вашего мужчины не приведет. Давайте еще глянем. Кого он вспоминает из своего прошлого? Я вам скажу так, вот что без обидников, девочки. Либо это общение уже есть, либо оно будет в будущем, да. Это не то, что было. Это и настоящее, либо будущее, да. То есть какая-то бывшая его мадам возникнет в его жизни. Причем возникнет она, возможно, с каким-то подхалимажем. То есть тут выпал паж и выпал, девочки, король. Она будет, знаете как, это вот... Это какая-то манипуляция, причем конкретная такая манипуляция. Но она создана для того, чтобы его свести, как говорится, с правильного его пути. Возможно, тут будет так, развести на деньги. Это мошеннические какие-то действия. Это может быть такое, типа, вот если вы, например, с ним в отношениях, она будет из кожи вон лезть, чтобы вот он вам изменил. Понимаете, чтобы у него не вся чисто было в отношениях. Это какое-то мошенничество чистой воды в его сторону. Огромная подмена понятий, да, манипулирование, использование, шантаж, мошенничество. Вот такие дела. Давайте посмотрим, о ком он вспоминает из прошлого. И что будет? Наступить на одни и те же грабли, чтобы получить по лбу и извлечь из этого большой урок из жизни. А кто это? Кто это лезет? Что это за мошенница-то такая? У нее брат есть. Она живет либо это многоэтажка какая-то, то есть не ближе к земле, где-то в подвешенном состоянии, так, многоэтажка. Дурак. Это даже какая-то вот банда, потому что тут не одна она идет, а тут даже, знаете, несколько парней, мужчин каких-то, да, сговор идет какой-то. Это тут какая-то статья идет, мои дорогие. И тут я не скажу, что он вот прям кого-то вспоминает. Это вот мне расклад говорит о том, что какая-то девушка, женщина, она в сговоре с определенным кругом лиц будут
мошенническим способом добиваться от вашего мужчины чего-то там для того, чтобы его свести с правильного пути. То есть это, грубо говоря, как какая-то соседка, которую он знает, да, а она идет из прошлого. Почему? Потому что он был уже знаком с этим. В общем, сейчас вашему мужчине, что я посоветую, да, не собираться в больших компаниях, девочки. Ему нельзя собираться в больших компаниях здесь по этому варианту. Тут прям запахло жареным. И он от этого получит какое-то наказание, если он поведется. Все. Остерегайтесь мошенников здесь. И причем он не то, что об этом вспоминает, да, он как будто знает вот этих людей. Знает этих людей, но не думает, что... Но не подозревает о том, что они от него хотят. А почему вот именно это выпало в раскладе про прошлое? Что это за его воспоминания? Почему они связаны вот с этим ОПГ? Почему? А тут все серьезно. Верховная жрица, 13-й старший аркан смерти у вас вот здесь выпадает на него. Девочки, он либо... Вот смотрите, если у вас мужчина склонен к каким-то таким противоправным, как говорят, вещам, да, то будьте осторожны, потому что он может влезть в очень что-то такое серьезное, либо уже влез, либо влезет. И причем он будет там ведомый, и на него могут что-то повесить, сделать его козлом отпущения, что-то такое, да, идет. Но почему это связано? Почему это связано вот с его воспоминаниями? Если он у вас сидел, девочки, то, ну, то есть, если он был даже за мешок картошки, или то, что ой, посадили невиновного и все остальное, но вот он у вас сидел, то он стрянет второй раз из-за этого. Это прошлое идет. Ну, тут не очень хороший расклад идет. Не очень хороший расклад в плане том, что его будут разводить. Там мошенничество, шантаж, что-то такое, да. Либо он даже вроде бы не особо как бы поведется, но если как только он согласится на это все, да, как он во что-то встрянет и будет козлом отпущения. Вот и все. И знаете, в чем прикол тут, да? Что это, вот смотрите, если вы ведьма, да, вы ощущаете, тут не главное там навыки, не навыки иметь, нет, тут главное, если вы ощущаете себя, если вы видите, да, что, может быть, вы не до конца, например, проснувшаяся ведьма, но у вас ведьмовские способности экстрасенсорные есть, да, то я вам скажу, как это кончится. Тут выпала верховная жрица возле него, но фишка в том, что вот козла отпущения с него сделать хотят другие. А при ведьме, которая работает, грубо говоря, с козлом, да, кто знает, о чем я. Так вот, получается, что это может быть отразиться, что, блин, не хочу это говорить в Ютубе, да, но все же может пострадать какой-то фамильярчик. И от разбившейся статуэтки до а, смерти какого-то вашего фамильяра, либо его. То есть будьте тут осторожны. Хорошо, ладно, давайте посмотрим, о ком он вспоминает из прошлого. Я хочу вообще-то любовную тему было разложить. У него, он вот как раз-таки это идет с тем, у него не было с ней интимной связи, не было интимной связи с ним. Либо они такие какие-то, я не знаю, были даже вот любовной ночью, волшебством не назовешь. Это какой-то мог был просто какой-то, извиняюсь за выражение, перетрах, да, ни о чем.
И любовной заинтересованности тут никакой нету. Она моложе его. И даже, может быть, намного моложе его. Что такое? А вы можете на эту ситуацию повлиять? Вы можете повлиять на эту ситуацию? Бляха-муха, он даже... А чтобы с вами разговаривать на эту тему, он даже не будет. Это, знаете, типа секретно все. Все. Ну, он почти попал, девочки. Это отработка какая-то. Если вы вне отношений с этим мужчиной, то смотрите, у него что-то не очень приятное уже происходит, либо произойдет, да, из-за вот этого какого-то мошенничества, вот этого непонятно чего. Либо, девочки, оно может даже для вас незаметно пройти, но это будет в выражении какой-то почему-то смерти. Сразу вам говорю, тут 2 раза я гадала, 2 раза выпадал 13-й старший аркан. Это говорит о том, что концовкой этого всего будет даже вот чья-то смерть. Чья-то реально смерть. Я не буду говорить там, кого именно, чего это, не хочу, да, но будьте осторожны. То есть на себя кто-то это возьмет. Я бы даже сказала, что если, ну, кто-то что-то с кем-то вы увидите, услышите, да, то можете в этой истории, про которую мы с вами говорим, ставить точку, да, то есть заберет на себя что-то, либо это как расплата будет. Причем это и животных, и людей касается. А как избавиться от этой ситуации? Ну, тут реально что-то такое. Как избавиться от этого, чтобы этого не произошло? Роковое, девочки, оно должно произойти, оно произойдет. А как вам защититься от этого? А вот вам надо защищаться, чтобы у вас этого ничего не было. Тут надо защищаться. И смотрите, 14-й старший аркан пошел. Это уже вас. Вас как карты, они, как, знаете, чувствуют, они приглашают вас к тому, чтобы вы это пережили. Вас это, в принципе, касаться не особо будет, да, но и вы это, как говорится, переживете, все, что с ним может происходить. Но вам следовало бы обратиться к стихии огня для того, чтобы даже защищать где-то себя. Это касается свечной магии, да. Не просто там отливок, а именно вам стихия огня нужна, чтобы там огонь присутствовал. Отливки, чистки, чтобы вы с огнем повзаимодействовали. Что тут у вас такая история идет? Так, а для вас чем это все закончится? Все нормально будет. Смотрите, видите, пентаклевая королева выпала вам, девочки. Это расклад для ведьм выпал. Я, может быть, тут многих моментов и не сказала, да, по раскладу. Ну, потому что на самом деле не очень такой вот прям крутой расклад. Добрый, счастливый и все остальное, да. Будет какой-то кризис, причем таки очень серьезно конкретный. Он не зацепит вас, но он зацепит этого мужчину, да. А фишка в том, что даже и вы какие-то выводы сделаете, вы что-то получите, да. И как бы странно ни звучало, но вы как с одной должности ведьмовской перейдете на другую должность ведьмовскую, да. Что-то такое интересное вас ждет, девочки. Я бы вам даже, знаете, что предложила? Взять Таро, я думаю, у вас и карты игральные есть, да, и Таро, самим себе погадать на интересующие вопросы вот в этой такой вот теме про того мужчину, которого вы загадали, да. На секреты погадать, на
на поиск негатива погадать, на то, какие ритуалы можно вам использовать для того, чтобы... Вот огненные именно, да, на огонь погадать, девочки. Много чего интересного такого можно сделать. По-ведьмовски. То есть не просто там чистку и защиту ставить на себя, вот как человеку, да, который, в принципе, ведьмовством не очень хочет заниматься. А вы поработайте даже с этим мужчиной по-ведьмовски, с огнем. Но будьте осторожны, девочки. Вот что-что с огнем, особенно если вы хотите делать чистку его, например, что-то ложить его там, у него как раз-таки может что-то загореться и все остальное. То есть с огнем надо быть очень и очень осторожными. Да, тут вообще, короче, хотела сделать расклад на баб из прошлого, а тут, если честно, на баб из прошлого практически, девочки, не выпало ничего такого интересного, да, особенно в вашем четвертом варианте. Девочки, я держу за вас пальчики, пусть у вас все будет хорошо, пусть у вас ничего плохого не коснется, и все, что плохое, уйдет, а все хорошее удвоится у вас. Все, котики, пока-пока.